по-русски мы научись говорить, Рама. Понаехали к нам в Белокаменную. Москвичами по-русски надо. Гулять они меня вывели в такую холодрыгу. Лапки мерзнут, попка мерзнет. Да ну вас. Короче, я сваливаю. Клюш, сходи за венчиком, он у него в вагончике. Дюша, веник тащи. Дюша, веник в вагончике. Hey, you get down the fiddle and you get down the bow. Kick off your shoes and you throw them on the floor. Dance in the kitchen till the morning light. Till the whiz Санти, сделай тихо голос. Хорошо, а теперь громко голос. Молодец. Там под окном закат, проталина тонка, и все, что недолга, моя весна. Я радуюсь, что здесь. Happy guy. Oh, just a happy, happy, happy guy. Oh, just a look at that, a happy. Oh, the happy dog. Oh, just a happy, happy, happy. Куда варежки спрятал? А? Где варежки? На улице снег лежит. Как я в снежки играть буду?
Хай-дай. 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 Что, тебя соседи домой не пускают, да? Холодно, да, на улице? Тебя не пустили соседи домой? Да. В лапке холодно. Да, замерз.